Всем привет, с вами Электромакс. Сегодня у нас в ремонте блендер Braun 600 ваттный с регулировкой мощности, так сказать. Значит, этот блендер сгорел, жена тут готовила хреновину, и вот получилось хреновина, получился сгоревший блендер. Я посмотрел в интернете, что пишут по поводу этих блендеров, что они типа неразборные, не подлежат восстановлению, никто их не ремонтирует. Ну вот, в общем, решил на собственном опыте убедиться в этом. Значит, действительно, блендер собирается с нижней части на заводе, как я понял. Сюда вставляется вот эта пластиковая часть с мотором. И, соответственно, заваривается потом. Достать ее не получается возможным. И, как я считаю, поломка блендера связана не с поломкой мотора самого, а с поломкой платы управления. Вот так вот выглядит плата управления. Она стоит в верхней части блендера. Чтобы до нее добраться, значит, я пошел следующим путем. Я снял вот эту штуку. Потом демонтировал вот такую хреновину, которая стояла ниже, над платой управления. Она как бы находилась вот в этой части. Соответственно, вот эту черную фишку можно было вытащить. Она находилась вот так. А вот эта переборка мешала вытаскиванию платы самой. Ну и, соответственно, вы видите, плата какого размера, да? То есть шейка блендера, вот эта часть, самая узкая, не давала бы вытащить плату управления. Для того, чтобы ее вытащить, я не стал разламывать корпус, как некоторые умельцы делают, просто разламывают, там выламывают кусок пластика и достают внутренности. Я все-таки хочу отремонтировать его и использовать этот блендер в дальнейшем по назначению. Значит, что я сделал? Я сделал очень просто. Взял гровером, вот гровер такой вот. У него есть диск отрезной. Гровер копейки стоит. Распилил. И вот так, и так. Что дало мне возможность добраться до внутренности. То есть, как бы вот так расшиперить, можно что-то вставить. Проверить, как работает ли двигатель, то есть как бы, просто прозвонил его тестерам, то есть обмотки не нарушены, не сгоревшие. Кстати, можно посмотреть щетки, насколько изношены. На моем блендере не очень-то они изношены. То есть, если вот так посмотреть, вы можете увидеть щетку, и она в принципе в довольно-таки нормальном состоянии. Дальше я расшиперил. Вот эту штучку выломал сверху, расшиперил, достал плату управления. Единственный косяк, когда плату тянул не за ту сторону. То есть, если вот плата стоит таким вот образом, я тянул, получается, за правое ухо. Этого делать было нельзя, потому что правая часть, она очень слабая. То есть, здесь есть такая дырка под крепление основания вот этой кнопки. И, соответственно, я когда тянул, я просто вырвал ее. Вот, надо было тянуть за, получается, если смотришь на блендер спереди, то за левую часть. Ну, не страшно, короче, я это все приклею клеем и дорожку восстановлю, не проблема. Итак, дальше. Значит, что у нас по плате управления? Значит, я уже, не буду скрывать, нашел два косяка. Ну и, собственно, даже и еще один косячок. То есть мне не нравятся контакты. Как они все такие, плохо видно. Но они как бы окисленные. То есть видно, что они в херовом состоянии. Их надо почистить. Что этот контакт, что этот контакт. У блендера две кнопки. Нижняя турбо, а верхняя это с регулировкой мощности. Эти кнопки, контакты очень грязные. Дальше я начал проверять плату управления. То есть тут все банально просто, как обычно. До этого я посмотрел, что обычно горит в блендерах. В блендерах обычно горит диодный мост. Собственно, я попроверял диоды. Если сейчас вы услышите. То есть в основном все диоды нормальные. То есть, этот вот диод, он живой.
Этот тоже не пробитый. Это я просто сократил. А вот этот вот нижний диод, вот он пробитый. Просто слышно. С двух сторон его звонишь, а он пробитый. Верхний тоже как бы живой, все нормально. Значит, диод вышел из строя. Также тут получается на входе, то есть получается как нижние клеммы идут на двигатель, верхние клеммы идут на сеть питания. Сюда, значит, подключаются фишки. Соответственно, если посмотреть по схеме, получается с вот этих клемм идет на вот этот вот резистор. На резисторе написано 4 ватта 2,2 Ома. Значит, резистор, я его проверял, он не звонится, то есть он сгоревший. Сгорел, значит, резистор, диодный мост. Все остальные элементы, до которых я смог добраться, в принципе, вроде звонятся, вроде все с ними в порядке. То есть получается, на входе сгорел резистор и сгорел диод. Сейчас буду по порядку все менять. А еще, похоже, сгорел вот этот вот диод или стабилитрон. Я не совсем понимаю, что это такое. Значит, он такого красно-синего цвета, красной с синей полосой. Вот это вот, это не микроха, это транзистор какой-то, или там тиристор. Честно говоря, не очень хорошо понимаю. BTA 208 600B. Что это за девайс, честно говоря, не знаю. Я, наверное, сейчас его выпаю и запихну. В такую у меня есть платочка для определения того, что это за элемент. Короче, вытащу его, проверю, посмотрю. Значит, резистор переменный живой. Ну, значит, так. На этом я, наверное, видео заканчиваю. После ремонта, после замены вот этих элементов, я запишу второе видео, в котором расскажу, получилось ли у меня отремонтировать этот блендер или нет. На этом все, пока.